Золота фортуна. Крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу. Упевнений крок на авансцену світового ринку. Харківський приватний навчально-виховний комплекс Гімназія Ачак Харківської області. Медреш Євген Валентинович отримає диплом якості за європейську якість послуг, новаторство ідей та забезпечення високого рівня навчального процесу. Євген Валентинович, вітаємо вас. Я хочу поздравить всіх, зібравшихся сьогодні з цим високим признанням, сказати, що частна гімназія ЧАК в Харкові 21 рік. И хочу сказать спасибо тем людям, ради которых, в общем, из-за которых я сегодня здесь. Во-первых, нашим ученикам и учителям, ну, ученикам и родителям, точнее, потому что, в общем, оказалось, что а, мы им нужны не меньше, чем они нам. И учителям, тем, которые пришли со мной 20 год назад, до сих пор занимаются этим подвигом. Еще раз всех поздравляю. Спасибо. Добрый день. Я Медриш Евгений Валентинович. И я имею честь представлять частную гимназию «Очаг» город Харьков, которой в этом году исполнилось 20 лет. Вот я говорю тем, что 20 лет работает гимназия, нас никто не назначал. Это учителя, которые собрались сами, и уже вместе 20 лет вот тот самый костяк гимназии, который начинал это все в 92 году, вот вместе 20 лет и работает. У нас за это время э, сотни учеников выпущенных, у нас э, прекрасные отношения с теми, которые у нас учились, и вот это вот ощущение, что мы не должны кого-то что-то брать. Мы можем давать. Давать родителям, давать стране, давать людям то, что мы умеем делать, образование. У нас греет все эти 20 лет. Я очень польщен тем, что это как-то отмечено сегодня премия Золотая фортуна у нас по-прежнему много вкуса к нашей работе. Я думаю, что мы будем продолжать радовать страну учеников и сами себя еще тоже много-много лет. Огромное спасибо и всем удачи и совершения творческих и в наступающем новом ну, году, тысячелетии и так далее. Спасибо.